Начинаем новый объект. Вот здесь вот будет камин в этом углу. Вот гидроизоляция. Ну что, вот результат того, что есть, да? Что у нас? Ну, вот это контур, еще не окончательный. Это подвод воздуха в камин сам. Для чего делается? Дом полностью каменный, герметичный, и при длительном горении может не хватать воздуха, может начать поддымливаться. Поэтому заведен воздух. Воздух заведен, он дроссельной заслонкой перекрывается. Вот такая вот она штучка, это дроссельная. Будет заведено между шамотом и лицевой частью. Это у нас что? Это похоже на зольник, но не зольник. Это тоннель, ведущий в саму трубу. То есть отсюда можно обслуживать эту трубу. Труба у нас гильзованная. Вот. Поэтому прочищается она вот тут. Подключение будет сверху, очиститься может вот тут. Эта камера соединена с этой. Вот здесь вот внизу. Они сообщаются. Смотрите дальше. Сетки перетягивают. Улыбающийся ты мой человек. Что это? Что вот это такое? Короб из гипсокартона. В дальнейшем под отделку. Плиткой или покраской. Гипсокартон огнеупорный? Конечно. Конечно нет, да? А почему? Там температуры нет никакой. По какой причине? Все подключение сделано из кирпича. Все, подключение кирпичное. А для чего сейчас сетка? Чтобы плитка хорошо держала. Вот. То есть в дальнейшем планируется облицовка всего камина плиткой. Плиткой. Или же покраской верхней части. Ну, нам уже это будет не важно. Как будет, так будет. Мы обязательно все армируем сеткой. Армируем сеткой, чтобы исключить трещины по фасаду. трещины. Какие трещины? Ну. А нафиг мы тогда армируем? Чтобы плитка не упала. А, все понял. Ну, вот. Вот самые лучшие строительные леса. Все как по ГОСТу, да, Иваныч? Да. Ну еще с утеплителем можно. Ага. Ну да. Камин полностью готов. Верхняя часть гипсокартоновый короб. Это поворотная задвижка. Вот это для обслуживания трубы. Вот. Дроссельная заслонка. Открыто, закрыто. Воздух заведен вот в эти щели. Там сделан канал. Вот эти щели. Подается прямо в портал. Все затянуто сеткой, плиточным клеем. Подготовлено под обкладку. Подготовлено под обкладку плиткой. Все будет облицовываться плиткой. И короб, и